Одной из самых частых причин храпа у детей является увеличение аденоидов или небных миндалин. Крайне редко у детей встречается какая-то другая патология, увеличенный небный язычок, слабость мышц мягкого неба, увеличение язычной миндалины или увеличение надгортанника. Эти патологии встречаются уже крайне редко. То есть самое основное у детей, процентов, наверное, 90-99, это все же аденоиды и небные миндалины. Если вы заметили, что ваш ребенок храпит, рекомендую снять на видео вот этот сон с храпом и обратиться к лор-врачу. Он уже определит необходимость проведения исследования аденоидов, расскажет, в каком виде у вас небные миндалины, посмотрит обязательно видео сна и определит, есть ли там задержки дыхания, так называемые апноэ, и от этого будет дальше рассчитываться тактика лечения, либо консервативная, либо сразу хирургическая.